как мы делали, да? Папка, Пробег. Еще пробег сюда. Как можно спокойнее. И потом подбираться и забираться. Здесь э, фигурант лучше не трогать ее. Сейчас. Да хорошо, да. Оп, Опа, да. Да. Хорошо. да, хорошо. Оп! Я. Оп! Хорошо, мака. тебя. Хорошо. Умница. Хорошо. Хорошо. Оп! Хорошо, молодец. Вот так. Молодец. Вот так. Вот умниц. Хорошо. Хорошо. Да. Молодец. Да. Без борьбы. Чисто. Да, молодец. Забираем. Дай ему это молодец. Да. Хорошо. Хорошо. Да. Да, да. Умница. Да. Хорошо. Да, молодец. Ай да. Да, да. да. да, да, да. да. да сыграй. Когда она не сдает лая, да, во время работы, да. а то... я дам. Послушай, они. Нет. Она лаяла, не переставая. Некоторое время надо так сделать, да, чтобы она успокаивалась, чтобы знала, что атака и быстрая победа, да, что никто не борется ничего. Вот если даже Леша вот работает с ней, она пробегая мимо никакой борьбы. Молодец, пробежала чуть по рукам, прогладилась, хорошо, все, пошла дальше. А только начинает нервничать, остановились, дай. Когда собака начинает осмысливать, что Сразу забираю. Хорошо, держу, спокойно. Вот так. Молодец. Умница. Так. Еще, еще, еще дальше. С ней вообще было бы хорошо пробежаться в какой-нибудь прямой. И потом обратно. Вот умница, хорошо. Вот так, вот хорошо, молодец. Играем. Я дружу животной, Я дома. Я дома. Чуть подальше, пожалуйста. Да. Хрис. Она конечно, она ожидает, что будет борьба. Уми там. Да. Хорошо, да. Все идем. Все. Мне плохо. Зупинула? Мне не а, хорошо. Держит, да? не хорошо. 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 А, идем, да. Вам не хорошо? Рядом. Мне хорошо, мне нет. Сколько килограмм надо сбросить? Много. Побежим далеко. Ага. Будем уводить, все. Не надо ей много, Чтобы ага. Она... поняла только. Ой. Факт! Оп! И чуть под углом подавать. А она хватает значит... за крайний угол правый. Чтобы она больше... Да, чуть-чуть угол держать. Это, что Потому что была... я пробовал этот угол, тогда она все равно здесь пытается взять. А так она лучше берет больше посередине. И это знаешь от чего? Я могу сказать сразу. Опять же. Э...